Медитация звука. Мне слышно музыку на лодке отдаленной, ночных сверчков вокруг сквозь сито решето, гул океана исполинский приглушенный и пение птиц чудных, как в цирке шапито. Машины фыркая безбашенно неслись, и тишину бензопилою разрезали. Цветы и травы спать неспешно улеглись, и мышки в норки на ночлег позалезали. Я даже слышала, как кренится мой дом, под легким бризом тишиною наполняясь, и как течет напротив водоем, а берега немного боком потираясь, как дышат звезды на бескрайнем полотне, под антрацитовыми красками вселенной, и каждый звук вновь отражается во мне, как будто я сосуд всей музыки нетленной.